Сейчас будем обсуждать тему краж. Кража – это у нас тайное похищение имущества. Значит, если говорить сухой статистикой, то на данный момент у нас зарегистрировано 1896 криминальных проваджей. Именно по сквалификации квартирная кража. На данный момент у нас раскрыто всего лишь 336 таких преступлений. Тут ничего нового преступность для нас не готовит. Значит, основными моментами по учащению совершения данного вида преступления это, как всегда, являются периоды где-то с середины мая по середину сентября. Это ни для кого не секрет период отпусков, когда люди выезжают на длительное или, скажем так, краткосрочное покидают свое жилье, естественно, этим пользуются преступники. Поэтому, скажем так, в эти периоды у нас, ну, я не скажу, что это значительно возрастает, но если, допустим, в обычные месяца мы регистрируем порядка 200 50-230 квартирных краж в месяц, то в отпускные месяца у нас доходит до 270 и в пиковом режиме это было порядка ну, почти 300 преступлений. Значит, практически 90% квартирных краж совершаются в период где-то с половины десятого до двух, трех часов дня, то есть э, активное время, когда э, граждане либо находятся на работе, либо во время работы, скажем так, всевозможных э, пенсионеры там посещают социальные службы, ну то есть люди по своим семейным или бюджетным вопросам покидают свое жилище для решения различного рода проблем, ну, естественно, этим пользуются преступники. Если по статистике и по анализу, то кражи зачастую совершаются в более высотных домах, потому что по сравнению с высотными домами, дома, скажем так, пятиэтажные, двухэтажные, трехэтажные, они почему-то менее подвержены данному виду преступления. Как сказал мой коллега из криминальной полиции, есть статистика по совершенным кражам, есть статистика по раскрытым кражам. Но для того чтобы уберечь свое имущество, то ли это личное имущество, то ли, например, охрана там, мест работы, это офисы и так далее есть как бы два вида защищенности, этой защиты, проведения защиты этих объектов от совершения краж. Первый вид – это техническая укрепленность объекта. То есть для того, чтобы на данный объект сложнее было проникнуть, ставятся там бронированные двери, ставятся решетки на окнах, ставятся ролеты там и так далее. То есть в данной ситуации это не спасает ситуацию полностью, потому что нет таких дверей, которые нельзя было бы открыть, или решеток, которые нельзя было бы сломать. Это лишь уменьшает, увеличивает время проникновения. То есть может быть надежда на то, что если будет взламываться двери, кто-то обратит внимание на шум, на нахождение посторонних людей и сообщит, например, либо владельцу данного объекта или квартиры, или позвонить по 102. И данный способ является менее эффективным, чем, например, техническая охрана. Отдельно все-таки ну, в сегодняшней теме нашего брифинга хотел бы остановиться именно по охране квартир. С 15 по 30 сентября будет проводиться всеукраинская акция при поддержке нас полиция Украины квартира под охраной 2016